Всем привет, меня зовут Диана, и сегодня мы берем интервью у очень интересного человека. Пожалуйста, представьтесь нам. Да, меня зовут Трубин Ярослав, я геолог. Повезло мне в этом году стать лауреатом премии РАН. Почему вы выбрали именно это направление, почему именно геология? У каждого геолога должна быть история про то, как он случайно стал геологом. Вот. И у меня пока что такой истории нет. И я себе пообещал, что я обязательно когда-нибудь себе такую историю придумаю. А пока что все достаточно прозаично. Когда-то в школе меня друг позвал в кружок юных геологов. Я к этому, конечно же, отнесся скептически. Сначала даже отказывался, но потом как-то пришел, как-то завертелось. И вот после 11 класса у меня уже не стоял вопрос про выбор профессии. Чем вы увлекались в детстве? Может, какие-то с детства были задатки к этому занятию? Да, мне нравились камни, мне нравились минералы, и вот в определенный момент, конечно же, когда я уже попал в кружок юных геологов, началась так называемая каменная болезнь. То есть, наверное, слышали про вот это, когда вот начинаешь собирать камушки, уже потихоньку как-то этим увлекаешься, весь подоконник ими завален, и наверное, тоже такое было увлечение в детстве. Сложно ли вам было осваивать вашу профессию, и какое образование нужно для этого получить? Я понял, что главный секрет успеха в том, чтобы успешно освоить какую-либо тему, это на самом деле любовь. Если вам это нравится, если вы в это влюблены, тогда, соответственно, все будет просто. Даже вот такое дико сложное направление, как геология, где на самом деле все такое мультидисциплинарное, нужно кучу всего знать. Если ты это любишь, то ты это чувствуешь интуитивно и вроде как в этом разбираешься. Я с вами согласна, да, дело, которым нужно заниматься, нужно любить. А в каком университете вы учились? Я закончил совсем недавно, в 2020 году, Тюменский индустриальный университет, а сейчас я учусь в аспирантуре в Тюменском государственном университете. Вот для меня, для человека, который не особо сильно разбирается в геологии, расскажите, где вообще используется ваша профессия, чем она может быть полезна на практике? Геолог – это тот, кто ищет полезные ископаемые. Мы помогаем искать месторождения полезных ископаемых. А вот по вашему мнению, кто не сможет стать геологом? В принципе, по крайней мере, современная геология, как я считаю, это во многом профессия для всех. То есть, если вы хотите, вы можете работать в офисе, спокойно в городе. Если есть желание, то можно выезжать в поля на очень долго. В принципе, это профессия для всех. Не знаю, тот, кому это не нравится, тот и не сможет стать. А вот ваша работа очень связана с географией, с перемещениями по стране. И где вы побывали за то время, пока вы учились и работаете, и какое место вам запомнилось больше всего? Очень далеко и очень интересно. Вот я, наверное, был в Норвегии несколько недель. Очень хорошая поездка была. Был на конференции в Дании, но в основном я по конференциям ездил, то есть вот это мои поездки. А насчет полевых работ, которые тоже мне запомнились, в прошлом, или даже в позапрошлом году, уж так не вспомню, был в Туве, тоже замечательное место было. Был в Казахстане на карьерах, тоже так красивые места, много интересных знакомств, но так это не описать. А куда бы вы хотели больше всего отправиться из тех мест, где вы еще не были? Или, может, вы хотите куда-то вернуться? Тоже сложный вопрос. Не знаю, я на самом деле не мечтаю о каких-то определенных местах, куда бы я бы хотел съездить. Самые интересные места – это неожиданные места. Вот я хочу отправиться в какое-нибудь неожиданное место, получить какой-нибудь неожиданный опыт в рамках этих путешествий. И расскажите о своих достижениях за это время, которые вы уже успели получить, приобрести. И считаю, что самое большое мое достижение – это мои ученики, по крайней мере, с которыми мне повезло поработать, которые действительно тоже смогли увлечься геологией, которые мыслят в тех же рамках, в которых я стараюсь сейчас мыслить, которые занимаются научной работой вместе со мной, школьники. Вот это, я считаю, самое большое достижение для меня. Какое ваше самое яркое воспоминание, связанное с вашей профессией? Наверное, самые яркие впечатления, они первые, и они все родом из детства. Вот те первые впечатления от геологии, которые я получал, будучи еще школьником, наверное, их я могу назвать самыми яркими. И, наверное, самое яркое впечатление, не знаю, как это правильно выразиться, но когда я
почувствовал вот эти вот миллионы лет, как Земля эволюционировала, как она развивалась, когда почувствовал, как вот она вертится. Вот прям я почувствовал это. Вот это, наверное, самое яркое впечатление. И парочка вопросов, которые интересны мне. Какой ваш любимый минерал? Тоже сложный вопрос. Я уже, наверное, хоть и в юном возрасте, но не в том возрасте, чтобы иметь любимый цвет или иметь любимый минерал. Ну, наверное, пусть это будет тот минерал, который я самый первый когда-то уже так серьезно выучил. Пусть сегодня это будет пирит. Может быть, завтра я выберу другой. В строительном университете висит большой баннер с вашим лицом, или стали ли вас как-то узнавать прохожие или ученики университета после того, как вы получили премию? Ну, мои-то ученики, конечно, меня узнают, они меня и до этого узнавали. А тогда в университете иногда бывает, если я общаюсь с каким-то человеком долго, у них как бы так щелкает, и они потом спрашивают, говорят: вы случайно вот не тот молодой человек, тот самый? Я говорю: ну да, тот самый. Есть ли у каждого геолога свитер с гитарой? Ну, это правда стереотипный вопрос. Как видите, на мне свитера сейчас нету, и гитару я тоже с собой не принес. Вот. Но если уж совсем честно признаваться, то свитер у меня есть, и гитара тоже у меня есть. Вот. Но это по большей части уже сейчас стереотипы. Геология сейчас ушла в много какие русла, самые различные, и самые разные люди занимаются. Всем до свидания.